Приветствую вас на канале Stolz Market, и с вами, как всегда, Поляков Владимир. Сегодня мы рассмотрим печь для бани от компании Костер, город Новосибирск, под названием Костер 21 с регистром. Давайте полюбуемся этой печкой сначала со всех сторон. Каменка, да? Нержавеющие вставки. Стенка, которая будет у нас в парилке из нержавейки. Боковые стенки окрашены кремний-органической эмалью, цвет графит. Краска в 2 слоя. Первой особенностью этой печи является то, что конструкция топки более узкая и вытянута по вертикали. Это способствует более быстрому прогреву парилки до высоких температур. Потому что топочка более высокая. Внутрь топки мы еще заглянем. Второе отличие — это то, что сталь топки комбинированная. Здесь применяются 2 вида стали. Основная сталь — это низколегированная четверка 0,9 Г2С, боковые стенки у печи. И 2 элемента конструкции. Верхняя часть, самая нагруженная, и в задней стенке, там, скажем, канал дожига, изготовлены из высоколегированной нержавейки 0,8 Х17Т, у которой температура окалинообразования выше 850 градусов. Так как у нас печь прогревается очень быстро, динамично, то кроме стандартного внешнего кожуха конвектора есть еще промежуточный. Так, на картинке покажу. Вот у нас топочка, один конвектор, второй. Потоки воздуха, которые движутся от пола вверх. У них 2 путя, как в анекдоте. Один более жесткий путь снимает высокую температуру и направляется на камни, на прогрев камней. Внешний, более мягкий, идет на нагрев парилочки. И вот, кстати, да, у нас показана задняя стенка, канал дожига, и верхняя плита из жаростойкой нержавейки. То есть мы, получается, разделили конвекционные потоки, да, с этими конвекторами и применили сталь более качественную в тех участках, где это надо. Верхняя плита у нас слегка вогнута вниз. Если мы польем сюда воду, то вода не скатится, а будет здесь находиться. И получается, что это дополнительный у нас пароиспаритель, источник пара. Печка хоть и высокая и сделана вся из четверки конструкционной либо жаростойкой, но весит 73 килограмма. Каменка позволяет туда разместить около 60 килограмм камней. Дымоход смещен ближе к топливному каналу. Выход дымохода диаметром 115 мм. Что у нас еще есть здесь? Есть режим стабилизации горения. Что это такое? Печка с выносным топливным каналом, дверка, печь витринная у меня. И если мы ее открываем, мы видим здесь специальное, как это назвать-то, изобретение запатентованное, которое создает щель. В закрытом положении у нас есть подсос воздуха, который позволяет экономить дрова. Печь 21. 21 это мощность печи, которая рассчитана на объем парилки от 14 до 21 кубического метра. Встроенный регистр. Регистр расположен на фронтальной части. Это упрощает жизнь и складам, и магазинам, и розничным покупателям. Не надо держать печку либо с левым, либо с правым, либо универсальным, да, чтобы переставлять там регистр. Здесь вот, пожалуйста, угольники поставил и сразу повел в ту сторону, куда необходимо, где висит у нас вот этот выносной бак для
системы нагрева воды. Конвекционные отверстия снижены. Помягче воздух. Логотип и костер. Все замечательно. На лицевой части на дверке тоже логотип. Давайте теперь посмотрим, что у нас в топке. Так, топочка, да? Зольный ящик. Ну, это как у всех печей. Так, теперь глянем в топку. В топочке у нас чугунный колосник. Топка, боковые стенки слегка направлены, чтобы угольная масса сдвигалась в центр. Так, колосник не по центру уложил. Что там у нас внутри? Сварные швы. Сложный дымооборот. То есть не прямоток. И вот, видите, да, на задней стенке блестит. У нас получается, топливо горит. Задняя стенка нагружена. И чтобы увеличить ее ресурс, лист нержавейки. Там еще воздушная прослойка. По этому каналу движется воздух. И воздух подается в верхнюю часть. Как раз в ту часть, где у нас корзина, где каменка, коллектор вот этот. Это своего рода канал дожига. Канал дожига, который увеличивает КПД печи и улучшает качество нагрева камней. Вещь классная. Я первый раз такой канал увидел в печах Кастер. Ну вот мы видим, и наши отечественные производители делают тут подобное. У Кастер, правда, он поменьше. То есть пониже, здесь повыше. Топочка совсем другая. Конструкция топки по вертикали. Ну, только у Кастера я видел. Так, ну а теперь давайте перейдем к габаритным размерам. Так, габаритные размеры. Как сказал, вес 73 килограмма. Каменка 63 килограмма камней помещается. Глубина топки 52,5 сантиметра. Ширина печи 35,5. Высота печи от транспортировочного поддона, так, как бы аккуратненько, в районе 98 сантиметров. Топливный канал, скорее всего, стандартный. Ну да, 16 сантиметров. Так, сюда. Дверка закрыта. 17 сантиметров. Ну и дровишки какой длины. Дровишки 40 сантиметров. В топливном канале дрова не горят. Вот такая интересная печь с регистром из комбинированной стали. Подписчикам канала скидка. Обращайтесь, звоните за помощью рассчитать смету, за приобретением продукции, доставкой, монтажом. Всех благ, до свидания.